вопросы. Что так вот странным образом случилось с нами во времени и пространстве? Дело в том, что когда пришла Аня и стала рассказывать про Тошу, к сожалению, я ничего не знала, я теперь буду изучать его жизнь, нет, просто хотя бы понять, как он жил, хотя бы узнать, что он создал, и там, ответить на свои внутренние вопросы, что он сделал для того, чтобы через столько лет только людей его помнили и несли в сердце память об этом человеке. У нас вчера было невероятное знакомство с женщиной, которая его знала лично. Это Ира Ильина? Ира, да, она просто говорила, сначала я решила, что она о каком-то боге говорит, о божестве. Я сказала, ой, очень много вот таких левитирующих, трансцендентных таких сущностей. Потом она говорит, да нет. И я вдруг поняла, что она о Тоше, который жил в соседней комнате. Она рассказала случай, как ее мучила астма и аллергия жуткая. Ей было 24, ему 25. И он просто простым наложением рук избавил ее за 40 минут. Она моя ровесница, 58 лет. Вот с тех пор она не мучилась никогда этими. Ну, как же это? Астма не мучилась? Не астма, не аллергия. Аллергия была жуткая у меня у ребенка. Аллергия, я знаю, что это такое, это малейший запах. Это, ну все там. Отеки, крапивницы. А я такой. Вот. Поэтому вот это тепло какое-то повеяло таким теплом, как будто вот этот замечательный человек, юноша 30-летний, он оказался здесь. Просто у меня тоже сын. А он жил, наверное, в Рошеле? Вернее, Два, но просто в Рошеле. Ну, тоже такое странное совпадение. У меня просто погиб сын. Вот. 5,5 лет назад. Уже скоро 11 января. И он тоже, у него сменилась форма сознания перед смертью. Он там тоже что-то видел, что мы не видели, мы его не понимали. Просто еще немножко, наверное, он бы тоже что-то сказал, но не успел. Поэтому как будто такая весточка была моего сына тоже. Поэтому, мне кажется, так было гармонично все это у нас с вами на протяжении этих дней. Очень рада познакомиться была. Тем более, что вы даже из Алматы вы приехали. И солнечного. Там минус, по-моему, 17 сейчас. В плане часов. Ну, да, примерно так солнечно. Да, у него Димки тоже как-то вот я начала его мертвым, у него была улыбка на лице. Вот череда пасмурных дней, вдруг на утро такое солнце выкатилось в небе, это было еще очень долго. Поэтому какие-то есть знаки символа, которые могут считывать единицы, но тем не менее они влияют на нашу реальную жизнь. Поэтому я вас благодарю. Да. А я вас. Спасибо большое, приходите. Шикарное место. Великолепная постановка всего. Вы прекрасны. Спасибо вам. Ну вот, я думаю, вот переход из одного нашего состояния в другое, ну, просто такое он может быть сложный, но тем не менее вот жизнь после этого перехода она продолжается. Естественно, как я понимаю из своего опыта, что эти люди, даже в любом возрасте ушедшие из тела, они становятся 30-летними, где-то 30-32 такого. Их сущность в этом состоянии молодого какого-то молодой личности. Мне даже казалось иногда, что тоже, потому что вчера пришла, как ураган, хорошо, ей бы эти тропики были сорваны, картина упала, стекло разбилось, то есть какой-то вихрь тут пронесся. К
общем, она не могла это делать. Ну, показала физику. Вот, я знаю, что идут даже не захочет, там у себя прикреплено. Тут главное много стекла не вставлять. То есть разбился, но значит, и вставил. Так что У нас было еще просто ремарка, что надо, мы тоже занимались такими событиями. Там висела боксерская груша. Она была впичена сумасшедшим образом туда. И по ней постоянно видели, но она никак не падала. Когда мы там просто посидели немножко, она просто совсем крюком бетон выглядела себе на голову, без всяких на касался руками. А еще я хотела сказать огромное спасибо и поблагодарить Анну. Прошло столько лет. Эта девушка, я думала сначала, это такая дева, а потом увидела деда. Страшно похоже на меня. Удивительно похоже. Я желаю всем вам, вашим семьям, вашим родителям, детям, вам лично всех благ, чтобы у вас все получалось в жизни, потому что космос нам все дает. Несмотря на какие-то происки таких вредных людей, которые постоянно пытаются помешать. Да? Все получается. Подлы всякие ходят. Я дарила все это люди. Это правда. Совершенно. Да. На то и джедай в путь, чтобы этот джедай не дремал. Спасибо. Ну, как вы сказали, просто не надо. Спасибо. Спасибо. Ну вот, я за вас.